не по мне страдала, что любовь его обмана я тогда не знала. Ой, калина, ягодай манила, погубила ты меня, сердце мне разбила. Ой, калина, ягодай манила, не судите, люди строго, я ж его любила. Как же, люди, дальше жить? Вы мне подскажите, мне из горя своего все никак не выйти. А калина красная головой качала, что я вновь счастливой буду, мне пообещала. Ой, калина, ягодай манила, погубила ты меня, сердце мне разбила. Ой, калина, ягодай манила, не судите, люди строго, я ж его любила. Здравствуйте, уважаемые любители народного творчества, баяна, гармонии и хорошей доброй песни. Здравствуйте. Сегодня в эфире передача «Искры камина» в гостях у Митрофановны. Но даже не можем сказать, что в гостях сегодня пришли к нам наши коллеги, наши сотрудники, с которыми мы бок о бок работаем уже давным-давно. Это народный ансамбль «Любава». 20 лет коллективу будет весной, и вот создавался он Любовь Эйновной Барбышевой. Она сегодня у нас тоже в гостях. Люба, несколько слов о том, как создавался коллектив, с чего начиналось. Да, в 1997 году организовался ансамбль. На базе хора был вокальный ансамбль, в хоре. Да, и как-то захотелось, что ли, большего захотелось, и решили вот создать. И сейчас, которые девчонки поют, они пели в хоре, и все 20 лет мы неизменно бок о бок, действительно бок о бок с ними работаем. Может, споем какую-то песню? Больше недели солнце сияло, только не стало вскоре тепла. Похолодало, только черемуха вдруг расцвела. Только черемуха вдруг расцвела. Ох, я недолго с милым гуляла, видно, разлука постерегла. Похолодало, только черемуха все ж расцвела. Похолодало, только черемуха все ж расцвела.
Спасибо. Ну, сегодня коллектив Любава, конечно же, у нас в области хорошо знают. И за 20 лет они выросли и творчески, и принимали участие в различных фестивалях, конкурсах, телевизионных передачах, в проекте вот «Играй гармонь», да, всероссийском, в Иваново на международном фестивале. Я хотел бы, знаешь, что, Геннадий Иванович? Я могу добавить? лично перечислять бесконечно, потому что я все это знаю. Хотелось бы, чтобы об этом мне рассказали сами, да? Я только 2 слова добавлю. Вот этот состав 6 человек, это не полный состав. Есть еще Настя Веригова, которая позавчера, у которой родилась дочь. И мы, естественно, всем коллективом ее искренне поздравляем. Желаем самого наилучшего здоровья ребенку, маме. Ну, всего самого хорошего. И вот Настя, как раз та песня, с которой начиналась эта программа, «Ой, Калина», вот она там запевала. Настя, мы тебя поздравляем. Да, все поздравляем. Девчонки, расскажите, пожалуйста, вот творческий большой был путь. Вот Геннадий Иванович упомянул и Иваново, и большие вот площадки российского значения. Расскажите несколько слов. Ну, первый раз мы в Иваново ездили в 2006 году. Мы дважды были на этом фестивале. И в 2008 году. И, конечно же, для нас вот такого уровня фестиваль, конечно же, это было и почетно, и ответственно. И, конечно, мы благодарны этому фестивалю, что мы познакомились с очень интересными людьми, со многими людьми. Наверное, после этого фестиваля ваш репертуар стал ближе к гармошке, к баяну, значит, к такой вот душевной песне располагающей. И сегодня вас знают не только в Челябинской области, знают во всей стране, пишут письма, переписываемся в интернетах. Ну, во всей стране, может и не во всей, но в Челябинской области это нас знают, потому что мы участвуем во всех проектах. Мы участвуем в областных фестивалях, в Всероссийском фестивале, Бажовском фестивале участвуем, поет село родное, наша родина Урал. Мы уже 2-й год в этом году участвовали в проекте «Народная филармония». Это наша областная программа. Центр народного да. творчества. Центр народного творчества проводит. И это хорошая это школа. очень хорошо, когда коллективы обмениваются, когда мы видим их зрители. Они видят наш коллектив, да? Мы съездили не одни, а у нас еще танцевальный образцовый коллектив «Башмачок», и хорошая концертная программа получилась. И к нам приезжали тоже. Тоже очень приятно было, конечно. Ну вот, в основном, конечно, мы в районе работаем. Мы побывали во всех поселениях наших. У нас 16 поселений. Ну и, конечно, мы в Доме культуры, на нас большая ответственность лежит, потому что наш знаменитый ансамбль Митрофана постоянно на гастролях, а кто-то должен в Доме культуры-то выступать. Да. Поэтому мы, как друзья, товарищи, всегда выручаем. Когда Спасибо их нету, за поддержку. Да, Спасибо большое. поддержку. Все наши концерты в Доме культуры, праздники, конечно, мы главные участники этого наших мероприятий. Уважаемые телезрители, как вы поняли, мы не случайно пригласили сегодня в нашу студию коллектив Любава. Очень хочется, чтобы они для вас спели, и очень хочется, чтобы вам понравились их песни. Если встретишь и поймешь, нет милей на свете, тем путем опять пройди. Может, он заметит, если тот заветный путь две судьбы не свяжет, погляди ему в глаза. Может, слово скажет, если слова не сказал, а любовь волнует,
пройди. Может, приревнует. Ну, а если ничего